Друзья, автомобиль Volkswagen Tiguan, 2012 год, рестайлинг. Во время движения появился стук, такой бряцкающий звук. Прижимал колодки тормозные, пробовал, может, суппорта побрякивают, звук не пропадает. В общем, потом подлез, подергал вот так вот трубу, вот, слышно звук. Заехали на яму, решили проверить, что и где стучит. Видим вот такую картину. Все. И вот когда мы едем, оно у нас само собой тихонечко побрякивает. Вот тут уже делали до меня. Сейчас будем пробовать варить, что-то тут придумывать, как это можно устранить. Такой противный бряцкающий стук. Вот такое вот здесь дела. Так, вот таким вот образом это все приварили. Ну, качество сварки не ахти, но факт. Все держится, ничего не брякает. Самое главное. Всем спасибо за просмотр.